Большим о маленьких. Приветствую, дорогие друзья, программа «Большим о маленьких» на радио «Спутник». Как всегда, будем говорить о детях, об их здоровье, и это действительно важно. И в очередной раз напомню вам о том, что стоит подписаться на наши соцсети РТУ, ВК, Телеграм и Макс. Там можно почитать актуальные новости. И кроме того, прямо сейчас посмотреть трансляцию и написать какой-нибудь вопрос, комментарий по тем темам, которые мы обсуждаем, а может быть, у вас какая-то собственная проблема. Прямо сейчас с нами на связи педиатр Антон Равдин. Как всегда, поговорим о детском здоровье. Антон, приветствую. Добрый день, Александр. Здравствуйте, дорогие радиослушатели. Всех рад приветствовать. Ну и сразу перейдем к делу. Начнем с первой темы, с обсуждения того, какое давление норма для ребенка. Потому что, некоторые переживают, может ли у него быть повышенное давление нормой или, наоборот, там пониженное. Вот что в этих случаях делать? Здесь, наверное, надо озвучить главное правило, которое необходимо знать взрослым, а все остальное — это уже частности и нюансы. Первое. Во-первых, у детей давление всегда ниже, чем у взрослых. Это абсолютно нормально. А вот пульс при этом у детей всегда выше, чем у взрослых. И это тоже абсолютно нормально. Если мы говорим конкретно про давление, то у детей разной возрастной группы, соответственно, это давление будет абсолютно разным. И по мере их взросления давление будет в норме выше, чем у более младшей возрастной группы, а пульс, наоборот, будет снижаться, то есть приходить к нормальным таковым значениям у взрослых. Давайте прямо предлагаем пробежаться, что ли. Вот у новорожденного это давление примерно 70/50. Да, для взрослого человека давление 70/50 – это что-то, когда ты вообще не можешь встать с кровати и еле-еле говоришь, потому что сил жизненных ни на что нет. Бедная кровь, обогащенная кислородом, не успевает поступать к органам и тканям, и к мозгу в том числе. У детей младшего школьного возраста в норме это давление будет примерно 90/60. Да, это мы говорим про 1-2 класс. У подростков это нормальным будет, если будет 100/70, к примеру. Да, естественно, очень многое зависит от конституции. Если это высокий, худой человек, девушка или юноша, неважно, это давление может быть ниже. Если это низкорослый, коренастый такой человек, генетически, фенотипически, семейно, да, вот такая у них особенность их рода, естественно, это давление может чуть-чуть выше быть. Но тоже сложно сказать про колебания нормальных значений. То есть там условно плюс 5-10 единиц миллиметров ртутного столба это нормально, а вот уже выше это ненормально. Да? Даже вот среди нас с вами, взрослых людей, есть люди, которые называют себя условно гипотониками, да, кто живет всегда с пониженным давлением, и доктор им меряет давление, говорит: ой, слушайте, как-то низковато, 105/65, что-то прям не очень. Он говорит: не-не-не, вы знаете, доктор, это нормально для меня, я себя прекрасно чувствую с таким давлением, и для меня 120/80 это уже, я себя некомфортно чувствую, у меня уже голова начинает болеть, для меня это высоко. А для других, наоборот, 120/80 это, слушайте, это вообще отличное давление. У меня обычно 145/100 бывает даже, и это нормально вообще. То есть, да, все зависит реально от многих факторов, на самом деле. Не только от конституции, массы тела, естественно. Поэтому давление в детском возрасте – это неоднозначная тема. И несмотря на то, что цифры могут быть абсолютно разными у разных детей в одинаковом возрасте, конечно, нормы свои существуют. В любом случае, все вопросы, связанные с давлением, надо решать через врача. Дети — это не та возрастная категория людей, у которых в норме должно быть, не в норме, простите, у которых мы ожидаем повышенное давление или избыточно пониженное давление. То есть это не взрослые, которые приходят к терапевту в определенном возрасте, говорят: слушайте, у меня периодически голова болит, давление начинаю измерять, оказывается, оно у меня повышается периодически. Он говорит: батенька, у вас гипертония.
Да, и давайте обследоваться, изучать ваш уровень холестерина, искать какие-то другие заболевания, которые могли привести к повышению этого давления, обследовать почки и так далее. У детей это нетипичная история, согласитесь. Вряд ли кто-то водит своего ребенка в школу, у которого одноклассник гипертоник. Да? Наверное, никто таких историй не встречал. Хотя, конечно, безусловно, эти дети бывают. Они действительно встречаются в практике врачебной, но, конечно, это как симптом какого-то другого фонового заболевания, Ну на да, фоне не часто которого, вот да, так там все ребенка это... увидишь с тонометром, просто пришел в школу и принес с собой. Ну, мне кажется, в детстве мы там иногда баловались так, надевали на руку и пытались померить давление. Правда, вообще не понимали эти цифры. Но вот я Ну да. предлагаю так и для наших слушателей, чтобы, может быть, понятнее было, более расслабленно. Например, вот все-таки мы говорим о многих факторах, которые влияют на давление. Оно может быть там пониженным, повышенным. Но, предположим, ну, возьмем там, не знаю, возраст 10 лет, вот где-то посерединке. Мгм. И у него стабильное, обычное такое давление, предположим. Оно там может быть разное, но оно держится. То есть оно всегда вот такое. И в один момент оно, например, становится сильно выше. Или, наоборот, сильно ниже. Вот это о чем может свидетельствовать и в одну сторону, и в другую. Это должно свидетельствовать о том, что вам пора обратиться с этим ребенком к врачу. Потому что вы в любом случае однозначно не всегда сможете провести какую-то параллель. Хорошо, если сможете. Хорошо, если вы к врачу придете не просто с фактом того, что у него давление повышено или понижено, а еще сможете что-то рассказать. Ну, например, ребенок ходит на тренировки по плаванию, приходит, и у него всегда какой-то упадок сил, мы ему измеряем давление, оно у него низкое. Да? Или наоборот, там ребенок после занятий физкультурой в школе приходит всегда красный, возбужденный, с головной болью, мы меряем давление, оно у него повышенное. Да? То есть там наличие физических нагрузок в одной стороне, в одной ситуации снижает, в другой ситуации повышает это давление. То есть дадите какую-то почву для размышлений врачу. Или нам расскажете про какое-то заболевание, которое было выявлено недавно, или какие-то другие симптомы, что вот давление, да, стало высоким, мы обратили на это внимание, а еще доктор, он там последнее время очень много пьет жидкости, у него постоянное ощущение жажды и так далее. Ну, к примеру просто. Да? То есть это действительно важно. Самостоятельно в этом разбираться нет необходимости, и это может быть опасно, потому что на советы, данные там, с соседями, друзьями, бабушками и так далее, насколько они не были бы вами любимы и уважаемые, и авторитетны в других кругах, вы просто потеряете очень много времени и упустите какие-то очень важные дни, может быть, недели, да, в поисках чего-то несуществующего или не столь существенного. Вот, потому что в целом давление у детей это, конечно, не самая такая часто встречаемая история, как пониженная, так и повышенная. Да, я сам лично не видел, но коллеги действительно рассказывали о том, что и инфаркты с инсультами у детей встречаются, естественно, на фоне различных других проблем, связанных с гематологическими заболеваниями, когда нарушается свертываемость крови и так далее. Да, это все бывает, но это повод к активным, быстрым действиям. Если же это, допустим, какая-то семейная гипотония, когда мама гипотоник, папа гипотоник, они без глотка кофе с утра голову от подушки оторвать не могут, потому что у них давление как раз вот как у новорожденного 70/50, и им для того, чтобы вообще включиться, нужно действительно кофеинчиком себя немножечко взбодрить. Да? И у ребенка, соответственно, низкое давление, он такой тоже весь с упадком сил. Но это можно считать нормальным, но в любом случае для того, чтобы сказать, что это нормально, это вариант вашей семейной нормы, его в любом случае надо обследовать. Да? Исключить анемию, из-за которой он также может быть бледным и таким более вялым, да, из-за чего он может и в учебе отставать, и не достигать каких-то там, успехов в
физической, физических дисциплинах, там, ну и так далее. В любом случае, это повод обратиться к врачу. Телемедицина – это хорошо, но далеко не всегда может заменить даже половину очной консультации. Но вот при этом мы и сказали о том, что это происходит достаточно редко, если я не ошибаюсь, не часто, да, эта вся ситуация? Абсолютно точно, абсолютно. Ну вот. Чаще встречаешь подростков с подобными жалобами, когда идет вот пубертат, перестройка гормональная, активный рост, развитие, и может, да, немножко скакать вот это давление, иногда бывает головокружение, и ты как Пинкертон пытаешься в этом разобраться, чтобы и не направить на лишнее обследование, и чего-то не упустить. Потому что у девочек это, например, может быть связано с дисморфобиями, когда они себе перестают нравиться в определенном возрасте, и уши не такие, и губы слишком тонкие, и волосы ломкие, или наоборот кудрявые, или слишком прямые, и грудь не выросла, и попа избыточно выросла, ну и миллиард других причин. И они начинают худиться, начинают какие-то БАДы непонятные принимать для корректировки фигуры. И на этом фоне, естественно, конечно, сил не хватает. А еще когда и физкультура первым уроком, то это вообще беда. Соответственно, они начинает в обморок падать. Родители говорят: слушайте, ну она в обморок падает, не было никогда такого. Наверное, у нее с давлением что-то не так, с пульсом что-то не так. Врач в медкабинете после обморока измеряет давление. Говорит: да, пониженная, девочка моя. И родители приходят и говорят: слушайте, у нее пониженное давление, надо с этим что-то делать. А что с этим делать? Да есть просто надо. Ну, это же нормально. И все, у нее с давлением будет хорошо. Откуда давление взяться, если она голодает? Знаем, проходили. Ну, подростки. А другое дело, что вот один такой симптом, он, конечно, больше все время сподвигает пойти к врачу, спросить, а почему это не проходит вообще, почему это происходит. Это кашель. А все-таки каждый из нас, я думаю, постоянно, ну, или там периодически там сталкивался с этим, что-то делал, что-то сам, что-то пытался вылечить. А в других случаях там понимаешь, что, ну, не проходит. Вот уже все перепробовал. Там и какие-то спреи, и, значит, сиропы, Сиропчики, таблеточки, ингаляции, примочечки, мази на грудную клетку, над картошкой подышать. Да. И вот он зубчик не проходит и не повесить. проходит. Вот, кстати, по поводу зубчика чеснока повесить вот никогда не вешал, а вот съесть за милую душу. Но вот по поводу того, что же делать, когда кашель вот прям долго не проходит. Вроде бы уже и как угодно полечили, но нет. Из-за чего может быть, в принципе, длительный кашель? Вот сначала давайте определим вот тут какие-то границы. Ну, смотрите, у нас у врачей есть даже определенный алгоритм обследования детей с длительным кашлем. Когда мама приходит и говорит, ну, это, как правило, еще случается под конец рабочего дня, в выходной или вечером поздно, или даже глубокой ночью, когда приходят такие пациенты с родителями, говорят: вы знаете, доктор, мы болеем 5-ю неделю. И ты такой: господи, ну, боже, ну почему именно сейчас? Это какой-то закон подлости, действительно, в медицине. Ну, во-первых, мы начинаем исключать те инфекции, которые могут вызывать этот самый длительный кашель. Ну, самое, наверное, популярное, очевидное и то, что на слуху, это коклюш-паракоклюш. Это хламидия, микоплазма, пневмония. Да? Это то, что там самым первым придет на ум врачам. Естественно, будет долгий сбор анамнеза, вакцинирован ребенок, не вакцинирован, кашлял ли кто-нибудь так длительно в семье, может быть, в садике или в школе, куда там ребенок ходит. Есть ли какое-то вот неблагоприятное эпидемиологическое окружение, так называемое. Да, будет долгий такой процесс сбора этого анамнеза. Естественно, этого ребенка надо посмотреть, послушать. А вообще была ли какая-то инфекционная причина изначально? То есть было ли повышение температуры? Потому что бывает, что этот длительный кашель вызван, например, инородным телом. Ну, играл ребеночек с пробкой, был у меня такой ребеночек, который играл с пробкой, грыз ее, ну, так хотелось ему, а потом резко вдохнул, и кусочек пробки попал ему в бронхи. И он долго кашлял. С переменным успехом ему лечили несуществующий бронхит коллеги.
становилось чуть-чуть лучше, потом все опять возвращалось, но полностью кашель никогда не проходил. И пока ребенку не сделали бронхоскопию и не удалили этот кусочек пробки, кашель, естественно, не прошел. Да, ну, тоже вот такой вот момент для того, чтобы задуматься. Ну, соответственно, ребенок и не болел, у него не было какого-то начала с температурой, было резкое появление кашля, то есть родители увидели эту пробку в руках, у которой не хватает кусочка, да, и ребенок сразу же начал кашлять. И вот с этого момента этот кашель не прекращался достаточно длительно. Да, но явно мы не будем думать, что у него так коклюш резко начался. Вот, то есть в 10-20 не было, а в 10-30 раз, и сразу прямо вот он развернул полноценную клиническую картину. Конечно же, нет. Да, когда этот кашель усиливается утром или по ночам, когда он больше беспокоит ребенка и родителей. Ну и так далее. Дальше начинается подбор терапии. Не все сиропы одинаково полезны. Мы об этом уже тоже много раз говорили. И про разные возрастные категории, когда есть анатомофизиологические особенности бронхи у маленьких детей узкие, просветы дыхательных путей более узкие. Да, по-другому работает слизистая. Мокрота откашливается плохо у маленьких детей. Просто они кашляют не так эффективно. Договориться с ними очень сложно. Да, это десятилетнему ребенку можно сказать, там, покашляй интенсивнее, помочь ему немножечко так, перкуссионный массаж сделать, вибромассаж грудной клетки, помочь ему немножко откашляться. А попробуйте с годовалым ребенком договориться, да, попросить его откашляться, не просто покашлять, потому что у него раздражение рефлекторное идет, а именно вот прям откашляться. Вы слышите, что кашель влажный, но он не докашливает, не может он вот кусочек этой слизи откашлять, которая мешает ему. А если сверху еще и сиропы дать, то у него просто легкие с мокротой зальет, и все, и ничем хорошим это не закончится. В любом случае кашель будет еще дольше, чем был бы без этого сиропа. Поэтому, естественно, надо 10 раз подумать, прежде чем дать какое-то лекарство ребенку в разном возрасте. Нужны ли ему ингаляции? А всегда ли вообще нужны ингаляции при кашле? У нас с доступностью небулайзеров, которые можно купить в любой аптеке, на маркетплейсе, там куча интернет-площадок, которые все это продают. Цена абсолютно разная, доступная. Можно там и подешевле выбрать, и как крыло от Боинга купить. Да, все как мы любим. То есть выбор есть. У нас с появлением вот этой возможности возросло количество вопросов по поводу необходимости ингаляции в сотни раз. Да, когда приходит мама и говорит: слушай, у нас не было, вот он кашляет, у нас небулайзера есть, чем подышать? А зачем дышать? Вы уверены, что сейчас надо дышать? А вы уверены, что вообще надо ему кашель этот ингаляцией лечить? Нет, ну купили же, надо Да, использовать. ну купили же, ну конечно, ну естественно, ну не будет же в гараже стоять, да, надо же ездить. Конечно, надо использовать. Не всегда надо использовать. Если это там 5-летний ребенок с аденоидами, у него типичное течение аденоидита, когда эта слизь стекает по задней стенке, он гнусавит, но из носа ничего не выделяется, не отсмаркивается, и он ложится и сразу начинает закашливаться. Ночью он кашляет так, что трясутся стены, дверь входная в комнату вибрирует аж. Родителям кажется, что там просто двухсторонняя пневмония тотальная. И все страшно и ужасно. И, конечно же, хочется дать ему ингаляцию. А с какой целью? У него в легких нет ничего, у него просто слизь стекает. Что вы там ингалировать собираетесь? Сделает ли ему это легче? Да, и смотря чем еще и ингалировать. Ну, вариантов много. Поэтому длительный кашель, конечно, требует абсолютно точно, однозначно очного посещения врача. 100%. Углубленного изучения причин, попытки найти вот причинно-следственную связь, которая может быть не связана с этой инфекцией, выявлением, естественно, этого возбудителя, если он есть инфекционный, да, вирусный или бактериальный, и подбором терапии индивидуальным. Возможно, антибиотикотерапии, если это бактериальная инфекция. Или наоборот,
отмены антибиотикотерапии, которая была назначена, если мы подтверждаем, что нету там никакой бактериальной инфекции, это вирус, и мы там имеем другой совершенно подход к его лечению и так далее. А вот есть еще один момент, я не знаю, вот мне даже интересно спросить, насколько часто похожая ситуация случается. Может быть, я сейчас вот свою историю расскажу, и она там необычная окажется, кто знает. А у меня вот как раз в возрасте 10-11 лет постоянно были проблемы с носом. Ну, из-за неровной перегородки, которую потом исправили. Но суть оставалась, и я постоянно болел, лежал в больницах там с гайморитом и со всем остальным. И потом у меня начинался кашель. И в один момент я тогда кашлял что-то в районе месяцев 3-4. В больнице уже не знали, что делать. Уже все перепробовали. Ничего не лечится. В итоге отвели к психотерапевту. И психотерапевт там, я не помню, какой точно он диагноз поставил, но вот я в итоге кашлял из-за нервов. Вот такое часто происходит? Не часто, но происходит. Я не могу сказать, что это какая-то казуистически редкая история. Бывают дети, которые начинают кашлять перед какими-то важными событиями, там, соревнованиями, экзаменами. Да, но там кашель немножечко разный. Да? Если длительный кашель на фоне какой-нибудь инфекции, там, бронхита, он всегда влажный, с мокротой, то кашель от нервов, давайте так его условно назовем, он рефлекторный, он сухой, он поверхностный. Да, это немножко другой кашель. Когда кажется, что вот что-то, какое-то раздражение першит, и ты пытаешься вот это першение заглушить подкашливанием, это может напоминать поперхивание, когда человек просто вот так вот, да, подкашливает. И это немножко другая история, но это тоже входит в диагностический поиск. Я говорю, что длительный кашель – это не что-то одно конкретное. Да? Было бы очень здорово и круто, если бы мы знали, что есть один возбудитель, который вызывает длительный кашель. На этом мы пока остановимся, прервемся, послушаем новости на радио «Спутник» и потом продолжим. Узнать за 90 секунд. Трехфазный ток в современном мире – явление обыденное. На нем работает практически все оборудование – и промышленное, и бытовое. Происходит экономия при передаче энергии на дальние расстояния. Изобретателем трехфазного тока стал русский кулибин Михаил Далива-Добровольский. Его особая заслуга в том, что ученый не только теоретически обосновал преимущества этой системы. Такого в нашей стране было предостаточно. А вот на практике открытия отечественных инженеров и изобретателей зачастую воплощали другие. С Далива-Добровольским было иначе. Он лично изготовил генератор, линию электропередачи, механизм защиты и электродвигатель. Главные компоненты трехфазной системы. Впервые энергию на 170 километров удалось передать в 1891 году. После этого трехфазный ток начал свою мировую историю. Многие коллеги не верили ученому, были настроены скептически. Сказывалась профессиональная ревность. Но они оказались бессильны. Петербуржец Михаил Далива-Добровольский заложил основы глобальной электрификации. Часть обучения он прошел в Германии. Там же работал в одной из компаний, став ее директором. Но патенты на свои изобретения обязательно регистрировал в России и считал себя русским ученым. Нам советовали учиться на чужих ошибках. И говорили, что не ошибается только тот, кто ничего не делает. Это время прошло. Только невменяемый идиот, повторяю, мог совершить те самые ошибки. Программа с нулевой толерантностью человеческой глупости. Все претензии надо адресовать непосредственно тем дебилам, которые это не учитывали. Теория заблуждений с Арменом Гаспаряном.
Когда ты умер, это надолго, когда ты идиот, это навсегда. Непримиримая и ожесточенная битва за правду в прямом эфире. Нормальный человек воспринимает нормально. Ориентироваться-то надо на нормальных людей. По вторникам в 5 вечера на радио «Спутник». Тотальное безумие абсолютно. Здравствуйте, я Анатолий Вассерман. По вторникам с 21 часа до 22 беседую с приглашенным гостем на темы, интересные не только нам обоим, но по возможности и вам. Так что постарайтесь не пропускать допрос Вассермана. Услышите много любопытного и зачастую неожиданного. До встречи. Телефон рекламной службы «Радио Спутник». +7 495 950 6065. Радио «Спутник». Новости. В студии Ольга Дубровина. Здравствуйте. Российская армия освободила населенный пункт Высокое в Сумской области, сообщило Министерство обороны. Отличились подразделения группировки войск «Север». В зоне ее ответственности ВСУ потеряли до 200 военнослужащих. Также под контроль российских войск группировки «Центр» перешел населенный пункт Светлое в ДНР. Потери ВСУ в зоне ответственности «Центра» за сутки составили до 525 военнослужащих. 6 человек погибли в аварии с участием автобуса в Омской области. Еще 5 человек пострадали, сообщает региональный главк МВД. По его данным, на автодороге Тюмень-Омск в районе 548 километра водитель «Вольво» выехал на встречную полосу, где столкнулся с автобусом ПАС маршрута Омск-Крутинка. В ДТП также попали автомобиль «Тойота» и 2 КАМАЗа. Трасса перекрыта, как сообщил губернатор Виталий Хоценко. Пострадавшим, среди которых есть дети, оказывают медицинскую помощь. Президент России Владимир Путин завтра примет участие в заседании Высшего Евразийского экономического совета в Санкт-Петербурге, сообщили в Кремле. Там отметили, что на заседании планируется обсудить деятельность Евразес, наметить ориентиры для углубления интеграционных процессов и развития единого рынка, а также утвердить ряд документов и решений. В частности, ожидается подписание соглашения о свободной торговле между Евразийским экономическим союзом и Республикой Индонезией. В Кремле добавили, что 22 декабря в Санкт-Петербурге по инициативе Владимира Путина пройдет традиционная неформальная встреча лидеров государств СНГ. Президент России проведет и двусторонние беседы с коллегами из ряда стран. Правительство выделит еще более $1 миллиарда на строительство очистных сооружений в Геленджике, сообщила пресс-служба Кабмина. Новые инженерные системы позволят ежесуточно очищать 50 тысяч кубометров сточных вод из жилых домов и предприятий города. Реализация проекта качественно улучшит условия жизни горожан и отдыха туристов. Уже завершено обновление 48 километров канализационных коллекторов. Подходит к концу строительство участка очистных сооружений «Тонкий мыс» и 8 насосных станций. Мошенники в преддверии Нового года активно используют схему с фальшивыми новогодними выплатами для многодетных семей и подарками от администрации, сообщил РИА Новости юрист Иван Курбаков. По его словам, злоумышленники сообщают гражданам о том, что перед праздниками они могут получить деньги и просят назвать данные карт, на которые будут начислены средства. Юрист советует быть внимательными и осторожными. Еще больше новостей вы найдете в каналах «Радио Спутник», «Телеграм» и «Макс». Радио «Спутник». Разберемся. Москва 91,2 FM. Большим о маленьких.
Дорогие друзья, продолжаем программу «Большим о маленьких». Меня зовут Александр Бокарев, с нами на связи педиатр Антон Равдин, и будем дальше говорить о детском здоровье. И вот прямо сейчас мы говорили о кашле, на этом и завершили предыдущую получасовку. И кроме того, вы там сказали про вот эту историю с тем, как часть пробки попала в дыхательные пути ребенка. Да, что будет, если на ребенка попадет бытовая химия? Вот там, не знаю, может он ее как-то лизнет где-нибудь, на себя брызнет. Что делать? Потому что, очень многие пишут о том, что все, впадают в панику, бежать к врачу, не бежать, вытирать, что же делать там, какие последствия могут быть? Во-первых, лучшее лечение – это профилактика. В данной ситуации не лишним это будет напомнить. Если у вас появляется в семье новый член в виде ребеночка, и вы готовите комнату для этого, подготавливаете свое жилище, помещение для появления младенца, нельзя забывать о том, что и бытовая химия теперь должна лежать там, где даже вам ее не очень удобно доставать. А ребенку так и вообще просто невозможно. Понятно, что грудничок вряд ли полезет за бытовой химией, скорее это уже все-таки подрощенные детки старше года. Но, тем не менее, вы оглянуться не успеете, как они дорастут до того возраста, когда они уже смогут подойти, открыть шкафчик и что-то оттуда достать. И все вот эти крышечки, которые сделаны так, чтобы вроде их не очень удобно было открывать, это они, на первый взгляд, такие сложные. Я бы не сказал. Иногда они настолько сложные, что и взрослым не получается открыть. Иногда, да, но не вся бытовая химия такая. Да, не вся. Есть средства, например, для мойки плит, типа шуманита, обезжириватели такие. Да, у них нет такой защиты. Есть различного рода порошки, и стиральные порошки, и для мойки посуды, и для мойки кухни и так далее. На них вообще никакой защиты нет. Там просто крышечка сверху так вот закидывает, закрывается, и все. Ее пальчиком чуть-чуть поддел, она открылась. И дальше с этим порошком делай все, что хочешь. Самое безобидное, что с ним можно сделать, это просто разбросать по всей кухне и получить массу удовольствия от этого. Да? Так же, как игра с мукой, например. Да? Все видели эти фотографии, ролики различные, да, когда все в муке, ребенок в муке посерединке, такой маленький пекарь, мамкин пекарь, сидит на кухне и счастливый, довольный, а мама делает жест рука-лицо и не знает, за что хвататься. Это самое безобидное, что может произойти. Но это же действительно и в рот можно потянуть, а они еще все такие манящие, как это, помните историю, неоднозначную историю про Барри Алибасова, который там тоже что-то глотнул. Ведь там все строилось на том, что это было такое яркое, цветное, не ожидалось, что это будет бытовая химия. Здесь привет маркетологам, спасибо им большое в кавычках, что это все такое яркое, цветное, чтобы наш взгляд в магазине упал на эту упаковку и захотелось ее купить. Да? А взгляд детей, естественно, еще с большей вероятностью пойдет на эту упаковку. Что делать? Если это бытовая химия, которая используется для бытовых целей, соответственно, мы понимаем, что это абсолютно безопасно, можно смыть водой. Это первое, что мы делаем. Мы моем этого ребенка. Все поверхности тщательно промываем. Если это глаза, мы и глаза промываем. Да, проточной водой, что есть под руками. Все нормально. Как? Да прям так и промываем руками. Направляем водичку, струйку воды в глаз. Открытый глаз. Да, ничего страшного не произойдет с глазом. Если мы проточной водой в открытый глаз промоем, направим струю. Ничего плохого не произойдет. По крайней мере, хуже, чем если там останется какое-то количество бытовой химии, точно не станет. А так мы можем получить просто химический ожог. Это первое. Второе. Если этот ребенок что-то лизнул, проглотил, и мы не знаем объем того, что он мог проглотить. Если он просто лизнул, будет невкусно, горько, местный какой-то, возможно, ожог он получит, языка, слизистой рта. Это полбеды.
А вот если он все это выпил, то там дальше моя воспаленная фантазия может вам наговорить столько страшных вещей, что, наверное, даже не стоит. Это и просто попадание в отделение токсикологии с тяжелыми проблемами и кроветворной системы, и интоксикации, и хирургические стационары, и лечение, и так далее. То есть там вариантов много. Что нужно делать? Ну, естественно, как можно быстрее попытаться снизить концентрацию этого вещества. Что нужно сделать, чтобы снизить концентрацию? Ее нужно развести, это вещество. Да, как там? Перед использованием взведите 1 колпачок на ведро воды. Да, вот вам нужно тот колпачок, который внутри ребенка находится, ну, я имею в виду по объему колпачок, да, вам нужно развести ведром воды. То есть вы начинаете активно поить ребенка. После этого вы звоните, параллельно Какой-то желательно. рецепт коктейля. Смешать, но не взбалтывать. Совершенно верно, взбалтывать категорически нельзя. Да, оливку можно. Значит, вы звоните лучше параллельно в скорую помощь, и дальше, если у них есть возможность, они вас переключают на токсикологов, пока едет бригада. Если нет возможности, дают вам какой-то совет самостоятельно, что дальше еще необходимо сделать. Но в любом случае, чем больше будет жидкости или еды в желудочно-кишечном тракте в этот момент, тем безопаснее и меньше будут какие-то риски и последствия. Ну, естественно, да, там сорбенты, не сорбенты, но первоочередно в любом случае дать воды. Конечно, все может зависеть от того, что именно выпил или проглотил ребенок. Щелочь это, да, и можем немножко закислить эту среду. Или наоборот, это кислота. И вот тут тогда такой двойственный момент. Могут быть разные рода советы. Можно устроить промывание в домашних условиях так называемым ресторанным способом. Да? Напоить его до упора водой, 2 пальца в рот и, соответственно, очистить желудок от содержимого. И дальше еще раз напоить, несколько раз провести эту процедуру. Но если... в общем, не для всех веществ это подходит. Если это вот бытовая химия, какие-то растворы, которые используются, да, для уборки дома, это подойдет. Вот. Вот примерно так. Тут, к сожалению, на все случаи жизни универсального совета не дашь. Но если это на кожу, то, естественно, смываем. Если это внутрь, то даем большой объем воды и вызываем врачей, едем обследоваться дальше, потому тоже что так просто сказали. Отсрочено могут быть проявления. Да, какие-то вот негативные. если на кожу попал, вроде бы, да, просто водой смыли. А если это какое-нибудь прям едкое средство, там, не знаю, антижир, антипригар и все остальное, вот прям вот в одной этой куче ядерной, и вот он на себя попал, там явно воды не хватит. Наверное, может, какие-то, не знаю, спиртовые салфетки, может, что-то еще. Нет, хватит воды. Протереть можно влажной салфеткой обычной любой. Если это там покраснение, отек в том месте, где попало это средство, это, соответственно, там химический ожог, там он либо поверхностный, либо первой, второй степени, с волдырями, без волдырей, с целостью кожных покровов, или он уже прям сходить начинает, эта кожа. Тут все дальше индивидуально. И, конечно же, безусловно, зависит от площади по поражению. Если это маленькое пятнышко размером с 5-рублевую монетку, то, в общем-то, бог бы с ним. Неприятно, конечно, но ничего страшного абсолютно не произойдет. Любым средством от ожогов из домашней аптечки пользуйтесь, и постепенно все это заживает. Да, можно в плановом порядке потом прийти к хирургу, в поликлинику, посоветоваться, правильно ли вы все это делаете, нужны ли какие-то обработки, перевязки, как лучше вести этот ожог закрытым и открытым способом. То есть закрывать перевязочным материалом или не закрывать, пусть подсыхает, заживает и так далее. Но это то, что терпит, да, есть время. Чуть-чуть побаливает первый день, пожалуйста, дайте обезболивающее. Ибупрофен, парацетамол, все в домашней аптечке существует. А если это большая поверхность тела, да, в грудь, живот, ноги, руки, лицо, естественно, надо ехать в ожоговый центр. И неважно, термический это ожог или химический это ожог. Этим в любом случае занимаются
коллеги, комбустиологи, которые лечат ожоги. И здесь уже совсем другая история. Там и рубцы могут остаться, которые будут деформировать тело, и визуальный эффект, естественно, может быть таким уродующим человека. Я сейчас много всего, опять-таки, достану из своей воспаленной фантазии, которая подкреплена частью рабочих моментов. И, наверное, не стоит просто в это углубляться. Просто правда, попало, смойте. Это, если быстро сделать, то, соответственно, ничего и не будет. Как у нас шутят, обделаетесь легким испугом. Ну и про профилактику не забывать, конечно же. Да, первоочередно. Да, и вот я предлагаю вот эти ужасы немного позади оставить, поговорить о более, наверное, таких не страшных вещах. Хотя вот не знаю, может, там они и на самом деле страшные. Это мне так кажется, что нас нет. А вот такая ситуация. Дочь 2 года как будто косолапит, пишет нам. Значит, слушательница, это само пройдет или что-то не так? Вопрос такой, знаете, интересный. Мне всегда хочется какой-нибудь пример такой привести, чтобы все поняли. Вы представляете, вот вам, наверное, журналистика чуть ближе, да, будет. Там пишет вам друг, говорит, слушайте, там наш общий знакомый, там, Сережа какой-нибудь, написал мне сообщение. Такое сообщение написал. Я даже не знаю, что ему ответить. Подскажи. А что Сережа-то написал? А что он написал-то? Ты скажи, я не понимаю, что ответить. Есть вот такие водные, все, а дальше импровизируем. Что значит, как будто бы косолапит? Вы просто мне объясните, покажите, как ребенок ходит. И я вам скажу, в полноги. В полноги внутрь заворачивает или наружу? Есть ли установка стоп кнутри или наружу вывернутая? Есть ли ротация? Тут вопросы, понимаете, существуют. Просто не все то, что нашим дорогим радиослушателям, нашим любимым пациентам кажется косолапостью, не все это вообще косолапостью является. Косолапость — это определенное заболевание, это определенная патология конкретная. А проблем ортопедических, связанных с походкой, их в десятки раз больше, чем просто одна косолапость. Это может быть вариантом нормы, если ребенок чуть-чуть подворачивает ногу. Надо посмотреть, как ребенок ходит, давно ли он ходит, насколько активно это происходит, есть ли деформация конечности какая-то, которая тоже может являться до определенного возраста вариантом нормы. Возможно, ему необходима какая-то физиотерапия, возможно, ему необходима, наоборот, просто более активная ходьба, возможно, ему нужен массаж конечностей, игры различные, при помощи которых он будет формировать свод стопы, и ножка будет ровнее становиться, и походка будет лучше, как в известном фильме «От бедра». Да, все будет постепенно нормализоваться. А может быть, ребенку необходима операция. И такие случаи, естественно, тоже есть. Здесь масса вариантов. Я не пытаюсь ни над кем пошутить и кого-то обвинить. Нет, маловероятно. Это из разряда не про детей. Подставляет ноги и идет, а ему скажут, ставь ногу правильно, и он поставит. Нет, это не про детей, это взрослые лениться умеют, а дети специально еще лениться, нет, это вообще не про них. Маловероятно. Они на фоне эмоций могут на мысочках ходить, и тогда вот мы их мысленно одергиваем, не мысленно, а словесно одергиваем и ставим на полную стопу, да, там, иди на полные ножки, иди на полные ножки. Они возвращаются и идут нормально. Потом забываются и опять побежал, как балеринка на мысочках. Такое, да, возможно. А так, чтобы он специально косолапил условно, да, как-то это... Нет, не про детей. Еще раз повторюсь, я не пытаюсь над кем-то подшутить, кого-то обвинить, что вы там не тот вопрос задали, упаси Боже. Просто пытаюсь вам объяснить, что эта проблема гораздо шире и не так однозначно, чтобы мы могли ее в радиоэфире полноценно, хорошо обсудить. Давайте попробуем обсудить хотя бы вот такие 2 вещи. Вот то, что загнуто внутрь или наружу. А вот я услышал, я вообще первый раз слышу, чтобы вот наружу это было. Я всегда думал, что косолапит — это исключительно, когда внутрь вот заворачивает стопу.
Да, могут ходить на внутренней поверхности стопы или на наружной поверхности стопы. И все это может быть связано как с проблемой соединительно-тканной, когда сухожилие плохо держит сустав и ножка выворачивается, с проблемами мышц, так и с костной различной патологией. Да? Может быть, там ложный сустав у ребенка сформирован, это врожденная проблема. Просто до вертикализации, пока он не встал на ножку, это могли там не замечать, не обращать внимания, не было настолько выражено это. А потом проблема стала очевидной. Так бывает. Естественно, у нас именно поэтому у маленьких детей ортопед и входит в список обязательных осмотров. Потому что нужно не только тазобедренные суставы отследить, посмотреть, что они на месте стоят, что нету вывиха этих самых тазобедренных суставов, сделать УЗИ, убедиться, что там все на месте стоит, все замечательно. Но и всю опорно-двигательную систему нашу проверить, посмотреть, что все хорошо, нет там никаких проблем в пассивных, активных движениях, что ребенок будет расти, развиваться нормально. Это действительно важная история. И если вам кажется, что его походка ненормальна, однозначно абсолютно стоит сходить к ортопеду и с ним посоветоваться, отстать от ребенка еще на пару лет и уделить внимание каким-то бытовым мелочам, которые помогут этому ребенку с большей вероятностью выработать правильную походку, ровную осанку и так далее. Да? Либо уже сейчас предпринимать какие-то активные действия и не только ортопедической обувью баловаться. Да, это действительно важно. Ортопед. Просто сходите к ортопеду. Это не заменит вам ни одну телемедицинскую консультацию. Как я сегодня уже говорил, телемедицина не всегда одинаково полезна. А вот если представить ситуацию, что это не вот ребенок двухгодовалый, а подросток, ему там лет 13, 12, 14, и он может ходить правильно, в принципе-то умеет, никаких проблем с этим нет, но вот начинает косолапить. Я неоднократно просто видел такие ситуации, как родители говорили: да, перестань. Да я сам так делал, что тут греха таить. И шел, и в один момент начинал специально косолапить. Мне так было, как будто бы удобнее идти. Вот тут что делать? Просто, ребенок-то продолжает это из вредности, что ли, как-то. Это уже, наверное, часть психологии, вот если мы о таком заговорим. Это не из вредности. Это же проблема, которая копится годами. Да? Это нарушение оси тела нашего. Да, мы условно там симметричны. И любое отклонение этой оси центральной, там чуть левее, чуть правее, может приводить к подобного рода проблемам. Если ребенок изначально, вот с 2 лет, да, давайте этот пример попробуем применить, немного неправильно ходил, и никто на это не обращал внимания, не до того было, не было возможностей, неважно. Он вырастет и будет подростком, который тоже будет ходить неправильно. Если его попросить принудительно поставить правильно ноги и пройтись, он какое-то время, пока будет думать об этом, он сделает так, возможно, вполне. Но потом, естественно, отключив вот эту сознательность и, не знаю, пробежаться за автобусом, естественно, он побежит так, как он привык ходить. Это рефлекс, это автоматизм, это не назло. Да? И здесь уже, естественно, когда это подросток уже, то здесь уже проблему просто так и быстро не исправить. Надо найти возможные причины, с ними поработать. Может быть, там со спиной есть какие-то определенные проблемы. Естественно, там какие-то стельки этому ребенку предложить. И нога встанет ровно, и у него даже осанка может исправиться на этом фоне. Да? Там одна стелька, а сколько полезных свойств у этой стельки. И так далее. То есть здесь и в любом случае, опять-таки, это ортопед. А если эта походка не просто немного неправильная, а прям категорически неправильная, то есть он прям в прямом смысле ходит на какой-то поверхности своей стопы,
Здесь, конечно, оперативное лечение. Тут других вариантов нету. Это почти инвалидизирующая история. Да? Это очень сильно ограничивает возможности этого человека. И, конечно, есть вопросы, где же вы были раньше. Это наши стандартные, любимые. Если не вдаваться в подобного рода вопросы, то, в общем, в любом случае, как ни крути, мы вернемся к нашему любимому ортопеду. Соответственно, да, необходимо к врачу идти, это мы всегда напоминаем, говорим. Но я не просто так сказал про такую вредность, что ли. Дети у нас склонны к тому, чтобы немного перебирать с эмоциями в определенных случаях. Хотя, что значит перебирать? Для нас-то, может быть, это и перебор, а для них вполне себе нормально. Но вот тут такая ситуация. Мальчик, 3 года, падает на пол, начинает дико кричать, что дома, что в магазинах, неважно где, подниматься отказывается. Как на это реагировать? Я думаю, это такой очень частый вопрос. Очень многие родители с этим сталкивались, да и не только родители и старшие братья. Когда ребенок лежит, и ты думаешь, смотрю я на тебя, вижу, как ты кричишь, а сделать я с тобой ничего не могу. Что делать? На самом деле, здесь вопрос, конечно, мягко говоря, совсем не медицинский. И всего лишь 1% случаев, наверное, можно отнести к медицине, когда требуется консультация психиатра, и такие дети действительно есть. Но, повторюсь, это 1%, может, даже и меньше. Но все равно, как человек, который с детьми работает, я думаю, нет, конечно, поговорим, естественно, абсолютно точно, да. И как врач, и как родитель, все тут понятно, да. И как очевидец, как угодно можно это произнести. На самом деле, конечно, вопрос и тема очень интересная, и обсуждать здесь очень долго и много чего можно. Со стороны всегда хочется мысленно обвинить во всем родителя сопровождающего, маму чаще всего, да, сказать: ой, какой у тебя невоспитанный ребенок, распустила, не воспитывает, какие мысли могут, да, приходить в голову. Хотя, конечно, это может быть совсем-совсем далеко от истины. И первое, что хотелось бы сказать, это то, что гнев и злость — это такие же абсолютно нормальные эмоции, как, к примеру, смех, радость. Да? Ребенок имеет право злиться, ребенок имеет право испытывать гнев. Вот родитель по отношению к ребенку не должен таких эмоций испытывать. Если он их начинает испытывать, это звоночек о том, что ему надо отдохнуть. Потому что родитель в такой ситуации должен просто получить сигнал о том, что ребенок не может справиться со своими эмоциями. Да, можно это интерпретировать как попытку шантажа со стороны ребенка, который когда-то уже увенчался успехом, и вот он его еще раз хочет повторить. Да? Купи игрушку, купи сладкую вату, купи воду. Я не хочу домой, хочу на площадку. Буду орать, чтобы мы пошли на площадку. Не хочу идти домой с детского сада, буду лежать посреди площадки и орать, что я не пойду с тобой домой, ты худшая мать на свете. И наговорю тебе кучу гадостей. Да? Это, реалии, это так и есть. Да? Притом приду домой, буду тебя обнимать, целовать и рассказывать, как я тебя люблю, какая ты замечательная мамочка. Да, но на публике я тебя опозорю и заклеймлю негативом. Да? Так случается. И вот в этот момент мама должна помочь ребенку пережить эту истерику, поговорить с ним, рассказать, что она понимает, что он не хочет идти домой, что он хочет продолжить игру, да, провести с ним какую-то беседу, дать этой эмоции доиграть. Это тоже немаловажно. У каждой эмоции есть конец. И потом вернуться к этой проблеме, когда все закончится, вернуться уже в спокойном состоянии и проговорить ее. Помочь ребенку научиться справляться со своими эмоциями. И это единственно верный и правильный путь. Если вы будете просто лупить своего ребенка, наказывать его за то, что он устроил вам такую истерику, он не научится справляться с эмоциями. Что он будет делать? Он испытывает негатив. Ему Петя не дал машинку. Как он должен, по его мнению, отреагировать на негатив и гнев? Отлупить Петю.
Да, и вот он пойдет лупить Петю и отбирать у него машинку. Вот этим все, собственно говоря, и закончится. А когда он будет знать, что ему эту эмоцию надо пережить по-другому, подойти и договориться с Петей, вот тогда ему и вам, и всем станет в окружении жить легче. Поверхностно, но, надеюсь, уложился. Воспитываем дипломатию с молоду. Педиатр Антон Равдин был с нами на связи. Программа «Большим о маленьких». Прямо сейчас переходим к новостям. Устали от бесконечного потока новостей? Чем разнообразить монотонность цифровой реальности? Здесь мы говорим о самом интересном, о человеке и его идеях, войне и мире, культуре и варварстве, истории